И по этой подружке. Мистер Кот. Мистер, какой красивый мистер Кот. Я заказала жареные пельмени. Я думала, они будут побольше. Я модель, я на овощах. Сегодня в аэропорту меня спросили авиамодел. Я сказала yes, но меня быстро спалили, поэтому я решила придерживаться легенды. Социальные для пенсионеров. Хорошо посыпалось, да, соберитесь, соберитесь. А мы с Тудой и ножкой раз-два. Ловим машинку. Я хочу найти пиво. О, машинка найдена. Так, погнали за пивом. Гуляем, отгуляли до этой башни. Есть о ней история, а есть легенда. Вам какую? Так, я думаю, это тук-тук. Еще там может быть колен. О, побежал на вечеринку, давай. 1xbet, свяжитесь со мной. Все рекламы всех казиков посмотрю, но только на турецком. Так, Маша в труселях, мое просека. Нам дали попис. Так, кажется, это типа юпи. Мы сейчас разведемся дома. Кока-колу. Предлагаю добавить воду из-под крана. Тут, мне кажется, что Турция, это мы тут в нулевых. Вот они это только очень доказывают. Очень здорово. Посмотри, нравится. Нравится. Отличный район, отличные люди. Топовый, да. Так, турецкая свинка. А у них всегда были такие уши? Я говорю, Маше, хочу белого хомяка. А она говорит, тебе не нужен хомяк. Я говорю, ну может быть тогда черно-белый? Это же как коровка. Это могли бы быть мы с тобой. Но ты петушара. Что ты мне показала? Шутку за 300. Ребята очень стараются, но пока еще никто красиво мне не нарисовал на пенке. Ну, за последний кусочек сыра всегда точно драка. Вы готовы? Может, ты разделишь на два все-таки? Зачем? Зачем такие? Делаем ставки. Ань, ну раздели на два. Ну, это жизнь. Да? Я в ужасе. Внимание. Да как будто мы не знаем, чем все кончится. Он сожрет тебя. Ну, у тебя был шанс. Так, я надеюсь, тот, на кого вы ставили, победил. Вперед. Сейчас, без 20:12, мы идем вон туда, вот там проходит наш фестиваль. Мы приехали под огромную транспортную развязку и сейчас пытаемся отсюда выбраться вот на ту сторону. Просто так прийти нельзя. Сергей Семенович, дай вам Бог здоровья, процветания. Москва лучший город земли. Все, пока. Да, еще Маша умирает, потому что ее кошка уличная поцарапала. Это не смешно. Это я могу правду. Класс, да? Маша за прививкой туда, наверное, а мне туда. Так, ну мы уже близко, потому что нам надо вот сюда. Мы едем на вечеринку на эскалаторе. Это типа стадиона, но вообще, конечно, это огромный ТЦ. Прикиньте, рейв в торговом центре. Отличная идея. Мы в концертном зале. Я заказала коктейль. Знаете, сколько стоит коктейль? Коктейль стоит 1200 рублей. Чтобы вы понимали, билет на фест на 3 дня стоит 8000 рублей. Это потому что мы поздно купили. Вот это как раз он. Вау, это пируши. Это очень круто. Лайк.
Так, а тут идем в зал. Мы вообще в Кремле, если что. Тут, короче, бардовская песня, да? Ой, что-то популярное. Нет, все, женщина выступает. Я ничего не понимаю. Или мужчина. О, Господи, это худой дед. Нет, ну точно Барт. Я как будто музей современного искусства. Тут что-то все старые и объебанные, и знаете, такое настроение, как будто это корпоративы. Маша берет кофе нам с собой, потому что мы не успели попить кофе. За ней приехала скорая. Мы сейчас едем в скорой, потому что Машу поцарапала уличная кошка. Мы едем сделать Машу прививку. Доброе утро. Не могу. Очень смешно. Тут все достаточно уныло. Покажи место прививки. Куда тебя кололи? Одна рука. Ага. Это столбняк? Да. Ага. А это? Вакцин, против вакцин бешенства. Хорошо. Ты больше не бешеная. Нет, у меня еще 4 укола, так что... Обалдеть. А мы каждый раз будем на скорой кататься? Нет, это уже будет в России. А расскажи еще, что нас забрали из кофейни и обратно туда везут. Да, это перформанс, там все в шоке, они в шоке, но мы сейчас вернемся и скажем, новый капучино, пожалуйста. Срочное включение на полметровую шавуху. А что мне нравится в Стамбуле? Супер быстрая подача блюд. Лайк. Какие мальчики модные. Нравится. Так, мы в винтажном магазине. Смотрите, какие куколки древние. А вот эта куколка бодрая. И чё есть? Дед? Кто это у нас? А кто это? О, второй дед. Мой любимый, ваш долгожданный рум-тур за 2 минуты до отъезда. Итак, проходим эту роскошную квартиру странной планировки. Вот здесь мы работали. Вот это очень нравится картина без всего. Да, вот здесь мы зависали вечером. Очень стильно. Типа ковер, подушки, такое этническое. Я прям в восторге. Маш, что скажешь? Я в двойном восторге. Восторг просто по отношению на два. Кайф, да, Маша перманентно в восторге. Правда. Правда.
Вот такие вот странные. Ну тут не было утюга, это уже мы подкинули. Конь, это, ну, типа, двойной конь, я не поняла, но мне понравилось. Вот эта штука, напишите в комментариях, это для винишка или для омовения ног розовой водой. Йоу. Вот это заценить холодос. Вчера мы были на фестивале в торговом центре, и там был миллиард таких холодосов, но уже более новых моделей. Мне, короче, очень нравится. О, это что? Я чуть не забыла вискарь. Блин, надо допить. Прямо до завтрака. Так, пойдем дальше. Вот это банна. Ну, стиль. Если бы не вон та черная плесень, то просто идеально. Особенно это раковина. Вот мы сняли эту хату из этой раковины. Но она восхитительна. Очень нравится. Я считаю, теперь в каждом доме должна быть такая раковина. А вот и наша спальня. Ничего лишнего, только кровать. Шкаф. Шкаф, конечно, странный немножко, но тут есть селфи-лампа. Кажется, это хата блогеров. Вот, а еще прикол. Выходим во внутренний дворик. И вон там в кафешке мы хавали. Лайк. Ну все, короче, мне пора на следующую хату. Увидимся на ней. Это тихая охота у истока кровостока, где родится тайна, где сказка не случайна. Силу узнают немногие из нас под мыслями, скрытыми от глаз под грибом. В его уютной тени мы ищем покой. Но кто же они? Заяц скачет под давлением леса, там же шкура рейва, под осиной был твой мир. Мы в порту. Едем на следующую хату. Мир иной, за мечтой. По тропе невидимой следуй за мной. И веди меня, и веди меня, и веди меня, и веди, и веди, и веди меня, и веди меня, и веди меня, и веди, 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 и веди меня, и веди меня, и веди, и веди, и веди, и веди меня, и веди меня, и веди, и веди. Мы играем в Нэнси Дрю. Вот наша новая хата. Вот тут я выяснила, что включает свет. И когда он выключился, я позвонила в ту квартиру, потому что мы думали, мы живем в первой. Но там вышла девочка и говорит, нет, вы живете во второй. А вот тут вот брать ключ от квартиры. Правда, как в игре. Подсказка сработала. Так, успех у нас получилось. Оказалось, надо было написать чуваку. Он сказал правильный пароль. Так, и смотрим, давайте. Рум-тур теперь... Да, давайте, еще не откроется. Так, самый короткий рум-тур в мире. Хотя нет, длиннее, чем по моей хате. Так, мы уезжаем. Вот уже обутая, естественно. Ну, кровать поэтому мы не заправляем. Вот такие высокие потолки, хороший телек. Вот это типа кондей, батарея. Вход в Нарнию. Там прям глубоко, если что, стена ближе. Ничего не забыли? Да, проверила, вроде не забыли. Так, дерьмовый кофе. А вот это самое интересное, что тут есть. Пока-пока. Хамам. Круто, да? Самое клевое, ну, раковина, конечно, клевая. Хе-хе. Вот это вот никогда не видела, чтобы тут можно было выставлять температуру горячей воды. Вау. Ну все, пока. Маша, можешь показать титьки? Ане снова 19. Она бухает перед клубом и не может позволить себе коктейлы. За 400. Могу, там нет вискаря. Ёпта мать, водку вчера пила. Ой.
2 hours later. Красиво. Топчик. Хорошего настроения мне нужно много котлет. И бидон виски сауэр. А он зеленый, как и он зеленый. Ой, смотрите, вот тут. Да, ладно. На самом деле я в кактусе. Пока дорогой айран. Дорогой айран со льдом. Семка от лимона или лед.
привел нас в лучший стритфуд с рыбой. Это шаурма со скумбрией. Очень вкусно. Но вообще это фрап. Что? Фрап, он Фрап. тюрю. Ну, это все, что заворачивается в лаваш. У них нет шаурмы. Как бы вот наша классическая. Я пью, а танец. Это свекольный. Я заказала, что там наебут. Окей, я его выпью. Мне очень... Хоть школа. Да. О, вот это было прям СМС. Секси. Скорее запнуту дерьмо. А мне нравится. Это сок репы. Репы. Да, ну это типа красная репа, ну короче, да, это свекла, ну вода, Я подумала, что свекла. булгур, специи, Господи, Это как томатный сок, только не томатный. это как рассол. Да. точно. Но с белой крышкой, а это аджисис, это не острый, а еще есть острый. Да. Хорошо, что не острый. Мы в кофейне, да, вот пьем кофе, а то на завтраке был невкусный. Смотрите, никогда не видела серебряный, очень красиво. Очень, я считаю, всем вот такой нужен, это стиль. Так, и вот это стиль. Нравится. Как будто это наша курсовая в вышке. Всем мир, пацаны. Я не разрешила Маше кота потрогать. Вот этого вот. Кис-кис-кис. Какая красивая. Здравствуйте. Кошек в Стамбуле все знают, а то, что здесь псы размером с тумбу или шкаф, никто не упоминал. Вот, и такие все. Очень хорошие. Они же вообще не двигаются. Ноль опасности. Ковер-самолет мы не купили, но пока мы искали обычные ковры, мы очень вообще забыли, что нам пора улетать. Сейчас мы ехали на автобусе до метро, а потом такие, а метро там раз в 20 минут поезд ходит, поэтому, возможно, лучше взять такси. Мы вышли в месте, где вообще нет такси. Маша скачивает приложение, хочет стать водителем. Но потом выбирает. Вот сейчас, короче, ждем машинку. Написано, что ехать 40 минут, а посадка у нас кончается через 55 минут. Интересно, успеем мы или нет? Следующий кадр из аэропорта. Мы успели. Через 20 минут взлетаем. Сейчас прибежали, тут еще очередь у гейта. Короче, мы успех. Мы не хотим лететь аэрофлотом за 30 тысяч рублей. Я как из хамама. Посмотри. Я была в хамаме. Ну, мы это сделали. Все, стоп, мотор.